По международным нормам апноэ у детей намного меньшее количество остановок, от которого уже ставится диагноз. То есть у взрослых чуть, скажем так, нормы более лояльные, чем у детей. Поэтому здесь мы должны обращать внимание на храп. Храпеть ребенок не должен, и уж тем более у него не должно останавливаться дыхание во сне. Так что, если вы слышите храп своего ребенка, вам надо к врачу быстрее, к А лор-врачу. скажите, пожалуйста, вы различаете остановку дыхания и десатурацию? У детей сложно в том плане, что, ну, по крайней мере, в тех реалиях, где я работаю, полисомнография проводится с 5 лет. То есть до 5 лет вот эта когорта пациентов мы вообще вслепую практически.